Всем привет! Сегодня я буду играть в игру под названием Метель Horror Escape. Это что? Давайте Ауна возьмем, потому что это работа немного затянулась. Всем пофиг. Что у тебя там стену? О, это что? Отлично. О, заперто. Я открыл дверь. Пожарный шкаф закрыт на ключ и опломбирован. Пожарный шкаф, приличный стеклом, огнетушитель. При пожаре разбить стекло, взять ключ, откройте шкаф ключом, возьмите огнетушитель, выдерните чеку. Ладно. Вот это шкаф. Стоп, ты мне так. Меня зовут Макс, вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться. Он бил меня током, но что-то его отвлекло. Он ушел в дальнюю часть дома, я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыл ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт наверх. Пока маньяк не вернулся, я надеюсь, что нашел путь спасения и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север-запад, запад-восток-юг. Понял. Север-запад, восток-юг. Это что? Стекло? Блин, у меня молоток. Твою же мать! Так, это что мне надо сделать? О, Нужно поскорее вернуться в клетку. Все, понял. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Давай, иди сюда. Выйдем раз. Ты чё вообще нужен этот ключ? Зачем я его подобрал? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Твою мать! Что? Какая скубая? Если будет 10 лайков, я может быть поиграю. И также я попытаюсь, наверное, создать другой канал на ВК видео, где я тоже... Я не понимаю, что делать мне с этим ключом. Есть какой-то ящик, он закрыт. Моя дебил! Пилка по металлу. Что это? Нет электричества. Почему его нет? Ладно. Найс. Север, запад, восток, юг, сказал. Получается север, запад, восток. Получается 8, 5, 7, 2. 8, 5, 7, 2. Дверь открыть. Если вы маньяк, я помню, шутить. Видите, что надо заметать за собой следы. Шкафчики. Почему тут плохо? Это привинчено, это кислота, это открыто. Это прикручено. Что мне надо сделать? Я не понимаю. Опа, это что, можно открыть? Твою же мать! Кто это там шумит? Что мне нужно сделать?
рыба. Болторез. Какой-то путь. Что я трогаю? Я ничего не трогаю. Здесь ты ж... Погоди-ка. Что тебе? Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Фу, ему показалось. Найс, я открыл. Что? Ну, короче, мне кажется, я там не до конца изучил, и вот цепочка болтореза мне скорее глаза идет. А тут рукоятка. Не спрашивайте, я там немножечко загуглил, потому что я за кадром тут ходил, не понимал, что сделать. Я загуглил, поэтому я просто немного загуглил и понял, что сделать надо вообще. А дальше я не смотрел, дальше я не понимаю, что делать. Я случайно тыкнул. Если сделать так. Ебой. Я умный, видите, я Эйнштейн. Все, я кирку собрал. Давай. Сейчас я вломаю. Кто это там шумит? А так это Макс! Макс! Чем ты умер? Капец, как мне его жалко. Я думаю, он спасся. А он взял и умер. Все, я уже чисто на опыте пробегаю. Ты что тащишь? Что ты тащишь? Что там? А? Так, погоди-ка. Ха-ха-ха-ха. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что? Пошла жопу. Так. Сейчас я еще раз иду туда. Вернется стол. Зачем он нужен? Понял. О чем принял? Печать. Стоп. Подожди. Сначала надо поднять лифт. Как мне его поднять? Сейчас. Подождите. Нет питания. Твою же мать! Так, иди в жопу. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Я вот эту деревяшку. Вот. Давай, быстрее! Сейчас этот, блин, конченый баран придет и мне хана. Ну, живо открывай дверь. Не, иди нафиг. Не буду я тебе дверь открыть. Иди нахуй. Давай, поехал. Ха-ха-ха-ха-ха, получай, маньяк, тупой. Черт возьми. А у меня нет такого.
Эй. Рыба. Зачем я эту рыбу собираю? Вы сбежали от маньяка. 10 минут. Я бы на это потратил. Следующая глава или выйти в главное меню. Я думаю, то, что следующую главу я буду проходить позже. А на этом всем пока.